Что было? Что это? Что такое? Салют. Да ладно. Как будто кто-то дышит, великан какой-то здоровый. Да? Слушайте. Великан дышит. Или идет. Как они услышат, если петлички? Слышно все равно Да? будет. Да. Думаешь? Что это за хрень? Храп. Как будто храп, да. Это храп. Великанский. Это храп, да, это. Уже какая-то начинается бесовщина. Вы слышите эти адские звуки? Которых уже нет. Пропало. Да. Это как раз в ту сторону, куда нам надо идти. Оттуда звуки были. Я тебе отвечаю. В тот домик? Да. Что, выдвигаемся? Выдвигаемся, ребята.